Заскрипела у меня стойка. При повороте руля, неважно на ходу, либо когда стоишь на месте, появился вот такой скрип. Вот, скинул я рулевой наконечник, чтобы убедиться, что не в нем звук. Вот, здесь все тихо. Осталось проверить стойку стабилизатора и опорный подшипник. В общем, снял я стойку стабилизатора. Оказалось, что скрип из-за нее. И что мы видим? Я вот снял эти резинки. Получается, вот здесь вот оно вообще сухое. Смазки вообще нет. Плюс набито было землей. Здесь вот есть смазка. Ну, конечно, это тоже мало. Вот, это здесь была резинка. А это вообще сухая. Просто набитая была землей и ржавчиной. В общем, из-за этого был скрип. Стойка стабилизатора фирмы Сасик. Промыл я тут ее ВДшкой. Сейчас попробую солидолом промазать. Хотя бы временно так сделать. Потом в будущем поменяю эту стойку. Итак, вот я сделал профилактику стойки стабилизатора. Промыл там ВДшкой, смазал. И вот теперь результат. Теперь так вот, скрип пропал. Осталось накинуть рулевую рейку, собрать. Ну и проверю уже при езде. Так вроде бы она не стучала, только был скрип такой противный. Все, всем пока.